Вот мне же ни одному недавно в ТикТоке стали попадаться нарезки старых серий рейнджеров. И та графика, что в начале десятых годов для моего детского мозга казалась пиком реализма, сейчас вдруг ощутилась как... о боже, что это? Да, кринжово, да, убого, но кто из вас, будучи щеглом, не мечтал нацепить разноцветный костюмчик и напинать монстров из другого мира? Да, до того, как Мстители начали рвать кассы кинотеатров, трушные пацаны зависали дома перед телеком, смотря рейнджеров. Однако, то, что шоу смотрели трушные пацаны, не делает трушным само шоу. Оказывается, проект изначально создавался с одной единственной целью – продавать детям дешевые пластмассовые игрушки. И ладно бы они продавались за копейки, но любой задротский меч стоит, сука, как сбитый Боинг. И все же, как сериал, снятый за копейки, стал хитом поколения? Почему это вообще смотрели миллионы? В чем секрет идеального телевизионного ребута? В крутом сценарии, в свежем взгляде на лор франшизы или прорывных спецэффектов. Ладно, это уже не смешно. Забудьте про искусство. Мы годами хавали убогие экшн-кадры, которые хитрые продюсеры просто склеивали на коленке ради базового желания заработать денег на нашем детстве. Крякнем, плюнем и надежно склеим скотчем. И сегодня мы разберем этот ностальгический капкан и выясним, почему дешевое шоу вызывало у нас больше искренних эмоций, чем стерильные 100-миллионные выкидыши современной супергероики. Принято считать, что к 2010 году могучие рейнджеры были на пике. Мощная франшиза, игрушки продаются, дети счастливы. Но нет, на самом деле к этому моменту мышиный дом Диснея уже выкопал для рейнджеров уютную могилу. Дисней, не побоюсь этого слова, ненавидел эту франшизу. Они купили ее в начале нулевых вместе с другими активами Fox. Посмотрели они на этих разноцветных балбесов и задались насущным вопросом. Почему мы вообще должны это транслировать? Ну, справедливо, имея на руках уже состоявшихся Микки Мауса и Хану Монтану, пускать в эфир абсурдное кринжовое шоу было не вот тебе прям бриллиант идеи. Последний диснеевский сезон Power Rangers RPM. Мрачный, постапокалиптический сюжет, где половину человечества уничтожил компьютерный вирус. Сезон был снят чисто по инерции, Дисней даже не пытался его рекламировать. Они просто слили его в утренние слоты на ABC Kids, где его смотрели 1,5 бедолаги. Мышь уже приготовилась закрывать лавочку. Рейнджеры по сути своей были мертвы. Но тут всплывает Хаим Сабан. Чувак, который придумал и запустил эту франшизу в 90-х. Он выкупает права обратно за копейки. Казалось бы, вот оно, батя в здании. Ща как вольет бабки, наймет крутых режиссеров, сделает голливудский размах и покажет Диснею, как надо делать шоу. Нахуй надо мне это делать? Не понимаю, зачем. Но Сабан делать искусство не хотел. Сабан хотел грести бабки. А какое у нас в СНГ золотое правило? Да, сэкономил, считай, заработал. Если во времена Диснея бюджет эпизода достигал 1,5-2 миллионов долларов, то Сабан урезал его до жалких 250-400 тысяч. 300 кусков за серию экшн-сериала со спецэффектами. За такие деньги в Голливуде актерам массовки кофе не наливают. Но как? Как они умудрились снять 40 эпизодов на бюджет, которого хватило бы разве что на, не знаю, кейтеринг у Кристофера Нолана? И каким образом это не выглядело на экране как полная катастрофа? По крайней мере для 2011 года. Логичный ответ на вопрос, как снять дешевый хит, написать такую охерительную историю, чтобы зрителям было плевать на картонные декорации и дешевый графон, сделать акцент на драму, на химию персонажей, на глубокий смысл и философские подтексты. Никакого глубокого смысла не было. Зато был тупой копипаст. Сабан вспомнил золотое правило своей молодости. Зачем придумывать велосипед, если можно велосипед украсть у японцев? Базовая механика могучих рейнджеров всегда строилась на том, чтобы брать японский сериал Супер Сентай, вырезать оттуда сцены боев в костюмах и вставлять американских актеров в сцены без костюмов. Это работало в 93-м году, так почему бы этому не сработать в 2011-м? Но для сезона самураев они взяли за основу Шинкинджер. И в этом-то, сука, была огромная проблема, потому что Шинкинджер — это один из самых серьезных, драматичных и глубоко японских сезонов за всю историю. Там замешаны самурайские кодексы, харакири, традиционный японский театр кабуки, кастовая система и куча других вещей, которые среднестатистический не японский школьник при всем желании не поймет. И что сделали американские сценаристы, чтобы адаптировать это под западный рынок? Они переписали сюжет, они сгладили углы, они убрали чисто японскую специфику. Не, ну вы тоже рассмешнили. Они просто прогнали японскую
японский сценарий через Google переводчик. Серьезно, я вот не шучу. Рейнджеры Самураи — это покадровая пересъемка японского сериала. Там те же шутки, те же сюжетные арки, та же мотивация героев, только вместо суровых японских самураев, воспитанных в традициях чести, у нас группа американских подростков. Да, они моментами косят под самураев, затирая про кодекс чести и прочую лабудень, Главное иметь отважное сердце самурая. но все остальное время они ведут себя как обычные чуваки из Калифорнии. В этом-то и должна была быть проблема, что по сюжету у нас многовековая клятва и глубокая азиатская культура, а в диалогах типичный подростковый ситком. Никто из актеров даже не пытался изображать японский менталитет. Они играли ровно то, что умели. Старшеклассников с классических никелодеоновских сериалов. Выглядело весьма кринжово и абсолютно неуместно. Но, как оказалось, именно этот зазор между пафосным лором и нулевой серьезностью и стал ключом к успеху. Чтобы провернуть этот трюк и уложиться в свои смешные 300 тысяч за серию, производство пришлось выкручивать на максималке. У них была строгая формула с 3 секретами, первый из которых — Новая Зеландия. Снимать в США дорого, профсоюзы требуют денег, актеры хотят нормальную зарплату, страховки стоят как чугунный мост. Поэтому все производство перевезли в Окленд. Актеры работали без профсоюзов, им платили копейки, при этом заставляя пахать по 14 часов в сутки. Ну и жить, как ты понимаешь, им приходилось не в отелях. Жестко, зато феноменально дешево. Второй секрет — максимальная утилизация футажа. Американские режиссеры не снимали экшен. Вообще. 80% времени на экране вы смотрите японские бои 2009 года. Дополнительно снималось только то, как американские актеры кричат в камеру свои пафосные реплики перед трансформацией, а потом сразу в ту же секунду вклеивались японские экшн-сцены. Не, ну правильно, а зачем платить каскадерам, зачем ставить хореографию, зачем строить гигантских роботов, если японцы все уже сделали за тебя. Ну и третий секрет — первое HD. Сабан понимал, что картинка должна продавать игрушки. Современные дети не будут смотреть мыльное говно. Поэтому, несмотря на урезанный бюджет, Самураи стали первым сезоном франшизы, снятым в полноценном 16:9 и High Definition. Яркие цвета плюс кристально чистая картинка равно секрет успеха. Дети смотрели на это и видели премиальный продукт. Ну, никто же не будет вдаваться в подробности, вскрывать этого Франкенштейна и обнаруживать там японский экшен, перемешанный с американскими футажами. Но как быть с сюжетом? Как заставить американскую аудиторию сопереживать героям, которые по лору должны нести на себе вековой кодекс чести? Логичный ответ — объяснить этот кодекс, дать зрителю в него въехать, прописать мотивацию. Но нет, зачем? Сабану было похер на глубину. Не понимаю, зачем. Секрет оказался тупее. Не надо, чтобы дети понимали кодекс чести. Надо, чтобы они узнавали в героях себя. Ботан, спортсмен, задира, дурачок — это архетипы с любого школьного двора, только в понтовых доспехах. Узнаваемость плюс мистический японский антураж сверху — вот и вся формула сопереживания. Детям плевать на самурайскую честь, им важно, что чувак в крутом костюме такой же неуклюжий, как они сами. И вот тут на сцену выходит самый странный персонаж этого телевизионного шапито. В оригинальном японском Шинкинджере Синий Рейнджер — это актер традиционного японского театра кабуки. Его преданность Красному Рейнджеру обусловлена многовековыми традициями, строгой иерархией и специфическим культурным кодом. Американцам тоже нужен был Синий Рейнджер, но они понимали, что театр кабуки в Америке никто не схавает. И что они сделали? Они сделали Кевина олимпийским пловцом. Логично? Ну, с какой-то стороны, да. Пловцы тоже дисциплинированные, много тренируются, знают цену победе и все такое. Но суть сценария-то они не поменяли. Вот и получается, что Синий Кентик 90% времени ведет себя как типичный спортик, к девочкам там клеится, выпендривается. Эй, Эмили, если тебя что-то беспокоит, обращайся ко мне, хорошо? А в определенные моменты с ничего начинает затирать про какие-то великие традиции, бу-бу-бу. Но мы все исправим. Это работа самураев. Никаких поклонов, никакой высокопарности, персонаж просто выглядит шизиком. Это хорошо, что японцы еще до харакири не довели, а то я бы посмотрел на эту степень душевных метаний. И таких примеров весь сериал. Красный рейнджер Джейден тоже кадр. Ему вроде как и с кентиками кайф потусить, а вроде не надо забывать, что твой прообраз был японским лордом, которому все кланялись, и надо соответствовать. Но бля, согласитесь, ну не попадает бедный Алекс Хартман в образ азиатского аристократа ни своей игрой, ни поведением окружающих его персонажей. Наставник Джи.
Это вообще какой-то рандомный мужик, который непонятно на что живет и зачем держит подростков в своем особняке. А Золотой Рейнджер Антонио. В Японии это был продавец суши, глубоко интегрированный в местную культуру. В Америке это чувак, который толкает рыбу с тележки и орет испанские словечки. Потому что, он латинос, а значит он должен быть экспрессивным. Казалось бы, этот культурный Франкенштейн должен был отпугнуть зрителей своей неестественностью. Но вместо этого он создал уникальную атмосферу. Дети не замечали культурного несоответствия. Они видели ярких персонажей с очень четко выраженными архетипами. А взрослые просто начали клепать мемы. Отвратительная деревянная актерская игра стала фишкой, а плоские нелепые диалоги стали рофлоцитатником. Сериал был настолько плох, что стал невероятно хорош в своей абсурдности. Но Сабану этого было мало. Если у вас нет денег на хороших сценаристов и дорогих актеров, чем вы будете завлекать аудиторию? Может быть, вы придумаете оригинальную мифологию, расширите вселенную или сделаете кроссоверы? Не-не-не. Сабан решил использовать самое дешевое и самое эффективное оружие в индустрии развлечений – ностальгию. О да, как же это сейчас обузится всеми, кому не лень. Так и в 2011 году те, кто смотрели первых могучих рейнджеров в 90-х, уже стали взрослыми. У многих появились свои дети, которым было по 5-8 лет. Как заставить этих 30-летних мужиков посадить своих детей перед телевизором и вместе с ними смотреть ваш дешевый ребут? Правильно, вернуть кого-то из старой гвардии, дать им триггер. Так в сериал вернули Балка. Не знаю, помнит ли его кто-то из вас, потому что я нет. В общем, был там один жирный гопник, который постоянно влипал в неприятности. И дали ему в напарники Спайка, сына его старого друга Скала. У типов не было никакой связи с основным сюжетом. Они существовали в каком-то параллельном вакууме, просто падая в грязь, получая тортом в лицо и издавая смешные звуки на протяжении 40 эпизодов. Японского эквивалента им не было. Это чисто американское изобретение, вшитое белыми нитками в готовый японский материал. С точки зрения драматургии это был полный провал, ломающий любой тон повествования. Но с точки зрения маркетинга это был гениальный ход. Родители видели знакомое лицо, пускали слезу ностальгии, вспоминали свой лихой 94 год и разрешали детям смотреть сериал. А Сабан и канал Nickelodeon тем временем развернули такую рекламную кампанию, которой позавидовал бы сам Дональд Трамп. Они крутили промо-ролики каждые 10 минут. Игрушки заполонили все полки супермаркетов. Были флешмобы, парады, рюкзаки, трусы с красным рейнджером, школьные тетрадки. Сериал был везде. Вы не могли включить телевизор, зайти в магазин или открыть интернет и не наткнуться на самураев. И знаете, к чему это привело? К доминированию. Но только ли маркетинг сделал шоу великим? Давайте будем честными. Никакой маркетинг и никакая ностальгия не удержат 3 миллиона зрителей каждую неделю на протяжении 2 лет. Если внутри продукта не было бы чего-то, что эту аудиторию и зацепило. И вот тут мы подходим к главной причине, почему этот кривой, дешевый и слизанный подчастую сериал стал культовым явлением. Потому что, скопировав японский сюжет, Nickelodeon случайно скопировал и его драму. В Шинкинджере был очень крутой сюжетный поворот. Красный рейнджер, лидер команды, за которым все следовали и ради которого были готовы умереть, оказался фейком, подставной фигурой, а настоящим лидером была его сестра, которую прятали, чтобы спасти от врагов. А он все это время жил во лжи, принимая на себя удары, скрывая правду от друзей и зная, что в рандомный момент его выбросят как отработанный материал. Действительно мощный конфликт от долги, лжи и самопожертвований. И американским сценаристам-копипастерам пришлось перенести его в самураев без изменений. Арка Джейдена и появление Лорен, настоящего Красного Рейнджера, в конце сериала это лучшее, что случалось с франшизой за долгие годы. И дети по всему миру это заценили, спасибо японцам. Потому что кто писал глубокие диалоги про кризис идентичности? Японцы. Кто выстраивал арку предательства, вины и прощения? Тоже японцы. Кто заставил детей прилипнуть к экранам и плакать в финале сезона? Нет, не японцы, а американские копеечные актеры, которые просто проговаривали криво переведенный японский текст. Но это сработало, потому что хорошая история пробивается даже через отвратительную игру и дешевые спецэффекты. Дети не идиоты, они тоже чувствуют, когда ставки повышаются. Они чувствуют настоящую боль персонажа, даже если этот персонаж отыгран как полено. Когда Джейден уходит из команды, осознав свою никчемность и оставляя своих друзей, это работает на все 100. Потому что основа истории железобетонная. Сабан хотел просто срубить бабла на дешевом копипасте, а в итоге завез на американское ТВ самую суровую японскую драму. И западная аудитория, как и мы с вами собственно, сожрала это с потрохами, даже не подозревая, что на самом деле их кормят копипастом. Так как же они это сделали?
Как сериал «За копейки» стал феноменом, определившим поколение? Да. Абсолютная циничная жадность. Хаим Сабан и телевизионные боссы Nickelodeon хотели сделать максимально дешево и продать максимально дорого. Но по иронии судьбы их тотально ленивый подход к адаптации спас сериал от забвения. Все-таки вещи делают японцы. Можно ли повторить этот успех сегодня? Сможет ли кто-то снова снять сериал за 300 тысяч с принципом Крякнем, плюнем и надежно склеим скотчем. и порвать рейтинги стримингов? Это вряд ли. Зритель изменился, алгоритмы стали другими. Но тогда, в 2011 году, это сработало. Так вот, нам рассказывают красивые сказки про то, что успех на телевидении требует огромных бюджетов, сотен миллионов долларов и лучших умов Голливуда. В пример нам обычно приводят Marvel и Star Wars, которые дорого стоят и никому не нужны, даже учитывая всю ностальгию и бу-бу-бу. Но феномен могучих рейнджеров доказывает абсолютно обратное. Бюджет и весь производственный кринж может не решать абсолютно ничего, когда история, которую тебе рассказывают, действительно стоящая. Ребятульки, если вам понравился этот ролик, я бы хотел попросить вас поддержать его активностью. Поставить лайк, подписаться на канал, оставить комментарий. Не лишним было бы и перейти подписаться на телеграм-канал, где постоянно проходят анонсы новых роликов. Ну а в остальном, спасибо тебе и пока.